Григорий Иванович, 65 лет, лежал в своей огромной, теперь уже слишком тихой спальне, прикованной к постели. Его бывшие владения, шумный завод, где он десятилетиями был директором, остались в прошлом, но даже здесь, в 4 стенах, он продолжал быть тираном. Его воля, жесткая и бескомпромиссная, витала в воздухе, подчиняя себе каждого, кто осмеливался переступить порог его комнаты. Недавний выход на пенсию и, самое главное, тяжелая, неизлечимая болезнь лишь усилили его деспотичность, превратив его и без того сложный характер в невыносимый. Его дети, Елена и Роман, жили под постоянным давлением этой незримой, но всепоглощающей власти. Дочь Елена, 40 лет, успешная в карьере, замужем, мать 2 детей, всю свою жизнь боролась за признание отца, но так и не получила его. Каждый ее успех воспринимался им как должное, каждый промах, как повод для уничижительной критики. «Лена, ты опять забыла, какие таблетки мне нужно дать на ночь?» Голос Григория Ивановича звучал слабо, но с той же привычной ноткой осуждения. «Я же 100 раз говорил. Как ты вообще руководишь своим отделом, если элементарные вещи запомнить не можешь?» Елена лишь сжимала губы. Она хотела ответить, доказать свою компетентность, но многолетняя привычка молчать брала верх. Сын Роман, 35 лет, был полной противоположностью Елены. Разведенный, безработный свободный художник, он был настоящей белой вороной в этой прагматичной семье. Для Григория Ивановича Роман был воплощением всех его разочарований. «Что, Ромка, опять без дела сидишь?» — рычал Григорий Иванович, когда сын заглядывал к нему. «Так и будешь всю жизнь на моей шее висеть? Или ты ждешь, когда я помру, чтобы мою копейку проесть? Бездарь!» Роман лишь отворачивался, его плечи поникали. Он ненавидел эти визиты, но не мог их избежать. Ему постоянно были нужны деньги, и он знал, что отец, хоть и с упреками, но всегда их даст. Исходная ситуация была удушающей. Григорий Иванович, прикованный к постели, продолжал управлять каждым аспектом их жизни, диктуя условия, критикуя, унижая. Елена и Роман, каждый по-своему, ненавидели его, но глубоко в их душах сидел животный страх ослушаться. Власть этого тирана была всеобъемлющей, даже когда он лежал на смертном одре. И они знали, что даже после его ухода его последняя воля будет продолжать давлеть над ними. Дом Григория Ивановича, когда-то наполненный жизнью его покойной жены, теперь стал для Елены и Романа настоящей домашней тюрьмой. Каждый их визит был тщательно расписан, каждое действие контролировалось отцом. Елена приезжала к отцу каждый вечер после работы. Она готовила ему еду, давала лекарства, меняла белье, терпеливо выслушивала его бесконечные жалобы и нравоучения. Ее муж, Сергей, человек мягкий и понимающий, старался поддерживать ее, но даже ему было тяжело выдерживать эту атмосферу. «Ну как он там?» — спрашивал Сергей каждый вечер, когда Елена возвращалась домой, бледная и измученная. «Все так же?» «Все так же, Сережа», — вздыхала Елена. «Кажется, он выжимает из нас последние силы. Не могу поверить, что он когда-то был таким сильным и пугающим». Роман навещал отца реже, стараясь избежать его упреков. Но и его визиты были неизбежны, ведь именно от отца он получал хоть какую-то финансовую поддержку. Роман жил в небольшой съемной квартире, пытался найти себя в искусстве, но его таланты так и не приносили стабильного дохода. «Опять эта вонь лекарств», — морщился Роман, входя в спальню отца. «И эти его бесконечные придирки. Почему он не может просто лежать спокойно?» Григорий Иванович же наслаждался своей властью. Он чувствовал, как его жизнь угасает, но это лишь усиливало его желание контролировать все вокруг. Он считал, что именно его строгость сделала Елену успешной, а Роман, по его мнению, был бездарем из-за своей свободы. «Лена,
«Ты опять неправильно полила цветы на балконе», — кричал он однажды, когда Елена пыталась привести дом в порядок. «Я же говорил тебе, их нужно поливать раз в 2 дня, а не каждый день». Ты что, совсем ничего не помнишь? Елена стискивала зубы. Цветы были для нее лишь поводом для очередной критики. Она испытывала к отцу сложную смесь чувств: ненависть, накопившуюся за годы унижений, и странное чувство долга, которое заставляло ее выполнять все его прихоти. Роман чувствовал то же самое: глубокое отвращение к отцу и зависимость от его денег. Эта ненависть с привкусом долга отравляла их жизни. Они ждали, когда этот кошмар закончится, но одновременно боялись дня, когда он действительно уйдет. Ведь тогда им придется столкнуться с его последней волей, которая, они были уверены, принесет им новые испытания и унижения. Однажды, когда Елена и Роман были у постели отца, Григорий Иванович, с трудом повернувшись на бок, откашлялся. Его взгляд был необычайно пронзительным, словно он собирался объявить что-то невероятное. Он попросил их приблизиться. «Дети», — начал он хриплым голосом, и в его словах не было привычной злости, лишь какая-то странная торжественность. «Я хочу вам кое-что сказать. Я решил изменить свое завещание». Елена и Роман переглянулись. Их охватило смешанное чувство тревоги и предвкушения. Неужели отец, наконец, решил справедливо распределить наследство? «Все свое имущество», — продолжил Григорий Иванович, его глаза блеснули, «я завещаю некой женщине. Той, которая заботилась обо мне больше, чем вы». Эти слова обрушились на Елену и Романа, как удар грома. Они застыли в шоке, не в силах поверить своим ушам. Неизвестная женщина. Все имущество? Что? Какая женщина? Первым пришел в себя Роман, его голос сорвался на крик. «О чем ты говоришь, отец? Ты с ума сошел?» «Да, отец, что это значит?» Елена была потрясена. «Что за глупости? Ты же знаешь, мы о тебе заботились. Кто эта женщина? Почему мы о ней никогда не слышали?» Григорий Иванович усмехнулся, и в его усмешке прозвучала та самая, знакомая, едкая злоба. Вы? Заботились? Да вы только и ждали, когда я сдохну. Никто из вас никогда не ценил меня. А она была ко мне добрее, чем вы оба вместе взятые. Взрыв негодования был неизбежен. Роман вскочил. «Да ты в своем уме? Ты издеваешься над нами? После всего, что мы для тебя сделали? Это старческий маразм. Ты не можешь так поступить». Елена, хоть и более сдержанная, чувствовала, как внутри нее закипает ярость. «Отец, ты не можешь это сделать. Это наш дом. Это наше наследство. Мы твои дети. Кто эта женщина? Назови ее имя». Григорий Иванович лишь отвернулся. «Не ваше дело. Скоро узнаете. И тогда поймете, кто из вас чего стоит». Слова отца были последней каплей. Елена и Роман, забыв о своей неприязни друг к другу, объединились в своем шоке и ярости. Они начали ожесточенно спорить, обвиняя друг друга в том, что плохо ухаживали за отцом, что недостаточно старались, что именно из-за их небрежности он решил так поступить. «Это все из-за тебя, Роман», — кричала Елена, глядя на брата. «Ты же его постоянно злил. Твоя безработица, твои глупые идеи». «Нет, это из-за тебя, Лена», — ответил Роман. «Ты же его любимица была. А теперь он и от тебя отвернулся. Видимо, ты его совсем допекла своими нотациями». Их крики эхом разносились по дому. Григорий Иванович, казалось, наслаждался этим хаосом. Он добился своего, посеял раздор, бросил кость, чтобы они грызлись за нее. Роковая новость о завещании не только потрясла их, но и окончательно разрушила остатки иллюзий о семейном единстве. Теперь им предстояло столкнуться с неизвестным врагом и собственными демонами. После объявления Григория Ивановича в доме воцарился хаос.
Буря обвинений, которая разразилась между Еленой и Романом, была страшнее любых ругательств отца. Они кричали друг на друга, пытаясь найти виноватого в этой абсурдной ситуации. «Ты! Это все твоя вина, Роман!» Еще раз выкрикнула Елена, ее лицо было красным от гнева. «Ты никогда не был ему опорой. Ты только и делал, что тянул из него деньги. Теперь он нашел кого-то, кто ему лучше». «Моя вина?» — заорал Роман, его кулаки сжимались. «А ты что, Лена, святая?» Всегда под него прогибалась, всегда его волю исполняла. Думала, он тебя за это оценит. А вот, получил. Он тебя тоже ни во что не ставит. Их голоса разносились по всему дому, эхом отдаваясь в коридорах. Григорий Иванович лежал в своей кровати, слушая этот скандал, и на его лице появилось что-то похожее на удовлетворение. Он добился своего, столкнул их лбами. «Мы должны узнать, кто эта женщина», — сказала Елена, внезапно поменяв тактику. «Кто она такая? Может, она его обманула? Напоила чем-то? Он же в таком состоянии». «Думаешь?» В голосе Романа появилась нотка заинтересованности. «А что, если это какая-то аферистка? Стариков сейчас легко обмануть». Эта мысль, что отец стал жертвой мошенницы, впервые заставила их объединиться. Их личная обида на отца отошла на второй план перед лицом неизвестной угрозы, женщины, которая, казалось, претендовала на все их наследство. «Мы должны найти ее», — решительно сказала Елена. «И выяснить, что она замышляет». Они начали лихорадочно обдумывать, как это сделать. У них не было никаких зацепок, ни имени, ни адреса. Отец отказался сообщить что-либо. Может быть, она приходила к нему, предположил Роман. Кто-то должен был ее видеть. Медсестры? Соседи? Елена кивнула. Нужно проверить все его звонки. Счета за последние месяцы. Может, там есть что-то подозрительное. Их общая цель — найти таинственную женщину и защитить свои интересы, временно заглушила их взаимные претензии. Буря обвинений утихла, сменившись холодной решимостью. Они были готовы к борьбе, даже если эта борьба была против призрака, против неизвестной угрозы, которая могла лишить их всего, что, по их мнению, принадлежало им по праву. Впервые в жизни Елена и Роман действовали сообща, но их союз был построен не на любви, а на страхе потери и общей ненависти к своему отцу-тирану, который даже на смертном одре умудрился подбросить им такую бомбу. Елена и Роман приступили к своему тайному расследованию с неожиданной для себя решимостью. Их объединял страх потерять наследство и непонимание поступка отца. Первым делом Елена решила действовать через знакомых. У нее были связи в юридических кругах, через которые она надеялась получить доступ к информации о новом завещании отца. Она позвонила своему старому знакомому, нотариусу Павлу Сергеевичу. «Павел Сергеевич, у меня очень деликатный вопрос», — начала Елена, стараясь говорить максимально спокойно. «Мой отец сказал, что собирается изменить завещание в пользу какой-то посторонней женщины. Вы случайно не знаете, с кем он мог это обсуждать? Или к кому мог обращаться?» Павел Сергеевич, человек осторожный, ответил, что не может разглашать такую информацию, но намекнул, что Григорий Иванович действительно обращался к нему за консультацией, но завещание так и не было оформлено через его контору. Это означало, что отец мог обратиться к другому нотариусу. Тем временем Роман решил действовать более прямолинейно. Он начал расспрашивать медсестер, которые ухаживали за отцом, и соседей. Медсестры были наняты недавно, и никто из них не видел никакой посторонней женщины. Соседи, которые не очень-то и любили Григория Ивановича из-за его скверного характера, тоже ничего не замечали. «Нет, Ромка, кроме вас двоих, к Григорию Ивановичу никто не ходит», — сказала тетя Зина, соседка снизу. «Иногда медсестры, и все».
Что это за женщина такая, не слышала. Отсутствие прямых улик лишь усиливало их подозрения. Они были уверены, что отец не просто так все это затеял. Роман вспомнил, что видел у отца в тумбочке какие-то старые документы и фотографии, которые раньше не замечал. Он решил действовать на свой страх и риск. Под предлогом уборки он начал методично осматривать вещи в комнате отца. Поиск оказался недолгим. Под ворохом старых газет в ящике прикроватной тумбочки он нашел старую, выцветшую фотографию. На ней была изображена молодая женщина с добрыми глазами. Роман никогда не видел ее прежде. С обратной стороны фотографии было написано «С любовью, Катерина, 1985 год». Рядом с фотографией лежали несколько пожелтевших писем. Роман, не раздумывая, начал их читать. Письма были написаны тем же почерком, что и подпись на фотографии, и содержали слова о любви, о тайных встречах, о ребенке. Роман почувствовал, как земля уходит из-под ног. В письмах упоминалось имя Катерина и адрес, который был далеко от их города, в небольшом, неприметном поселке. Когда Роман показал загадочный след Елене, та была потрясена. Фотография и письма указывали на существование второй, тайной семьи их отца. «Боже мой!» — прошептала Елена, закрывая рот рукой. У него была другая семья. Все эти годы? Екатерина — это, должно быть, та самая женщина. Их тайное расследование привело к шокирующему открытию, которое переворачивало всю их жизнь с ног на голову. Теперь им предстояло встретиться с этим призраком из прошлого, чтобы узнать всю правду и понять, насколько глубоко лгал им их отец-тиран. Открытия, сделанные Романом, потрясли Елену до глубины души. Фотография молодой женщины и письма, наполненные нежными словами и упоминаниями о ребенке, были как удар молнии. «Это невозможно», — прошептала Елена, ее голос дрожал. «Отец? Вторая семья? Но как? Все эти годы?» «Судя по датам на письмах, это было очень давно», — ответил Роман, его лицо было бледным. «Еще до того, как мы родились. Или сразу после». Они сидели, пытаясь переварить шокирующую информацию. Образ их отца, сурового и непоколебимого тирана, который всю жизнь строил вокруг себя стены и контролировал каждый их шаг, теперь рассыпался на части. Оказалось, что за этой маской скрывалась целая жизнь, полная тайн и лжи. «Надо поговорить с кем-то», — сказала Елена. «С кем-то, кто мог знать?» Но кому отец мог доверять? Роман вспомнил об одном человеке, бывшем личном водителе Григория Ивановича, Николая Петровича. Он был с отцом почти с самого начала его карьеры на заводе и, как поговаривали, знал о жизни директора больше, чем кто-либо другой. После выхода на пенсию Николай Петрович уехал в небольшой домик за городом, и они давно его не видели. «Николай Петрович», — сказал Роман. Он всегда был близок к отцу. Может быть, он что-то знает. Елена согласилась. Это была их единственная надежда получить хоть какие-то объяснения. Они нашли его адрес и на следующий день отправились в путь. Николай Петрович, пожилой, седовласый мужчина с уставшими, но добрыми глазами, встретил их настороженно. Он всегда был предан Григорию Ивановичу, но видел и оборотную сторону его характера. «Здравствуйте, Николай Петрович», — начала Елена, стараясь быть деликатной. «Мы приехали к вам по очень важному делу. Оно касается нашего отца». Николай Петрович пригласил их в дом. Они сели за стол, и Елена осторожно начала разговор, показав фотографию. «Николай Петрович, вы случайно не знаете эту женщину?» — спросила она, протягивая ему снимок. Николай Петрович взял фотографию, его глаза расширились. «Катенька», — прошептал он, и в его голосе прозвучала нотка горечи. «Давно я ее не видел». Елена и Роман переглянулись. Их догадки подтвердились. «Расскажите нам, Николай Петрович», — попросил Роман.
Что это значит? У отца была другая семья. Николай Петрович тяжело вздохнул. Да, дети мои. Была у вашего отца другая жизнь. И другая семья. Он очень долго держал это в тайне. Катерина была хорошей женщиной. Работала у вас домработницей много лет назад. А потом она исчезла. Он рассказал, что Катерина была уволена Григорием Ивановичем после того, как он заподозрил, что она узнала о его второй семье. Она была простой, честной женщиной, которая не хотела портить ему репутацию, но и жить во лжи не желала. И именно Катерина, по словам Николая Петровича, родила Григорию Ивановичу еще одного ребенка. Шок открытий был невыносим. «Так вот почему он так поступил с завещанием», – прошептала Елена. «Он хочет отблагодарить ее за то, что она не разрушила его тогдашнюю семью». Разговор с доверенным лицом отца раскрыл перед ними бездну многолетней лжи. Их мир рухнул, обнажив страшную правду о жизни их тирана-отца, а вместе с ней и существование еще одного внебрачного ребенка, который теперь мог претендовать на их наследство. Узнав о существовании внебрачного ребенка и о Катерине, Елена и Роман решили немедленно ее найти. Адрес из писем, найденных Романом, был единственной зацепкой. Они отправились в небольшой, неприметный поселок, расположенный далеко от их города, о котором Николай Петрович ничего не знал. Поездка была долгой и напряженной. Всю дорогу Елена и Роман молчали, каждый погруженный в свои мысли. Образ отца, которого они знали как строгого, но, как они думали, порядочного человека, теперь рассыпался на части, обнажая его тайную, двойную жизнь. Найдя нужный дом, они остановились. Это был скромный, но ухоженный домик с небольшим садом. Сердце у них бешено колотились. Они стояли на пороге встречи с прошлым, которое было для них совершенно неизвестным лицом. Дверь открыла женщина средних лет, чуть старше Романа, с добрыми, но усталыми глазами. В ее чертах Елена увидела отдаленное сходство с фотографией Катерины, которую нашел Роман. «Здравствуйте», — начала Елена, пытаясь скрыть волнение. «Мы ищем Катерину». Катерину Ивановну? Женщина внимательно посмотрела на них. «Я Катерина». «А вы кто?» «Мы дети Григория Ивановича», — сказал Роман, и в его голосе прозвучало невольное смятение. На лице Катерины отразился шок. Ее глаза расширились, и она сделала шаг назад. Григорий Иванович? Но как вы узнали обо мне? Елена рассказала ей о болезни отца, о его завещании, о том, что он решил отдать все ей. Она показала старую фотографию и письма. Катерина слушала молча, ее глаза наполнялись слезами. «Да», — наконец сказала она, ее голос дрожал. «Это я. Он никогда не забывал меня». Она пригласила их в дом. Они сели за стол, и Катерина начала свой рассказ. Она поведала им о своей молодости, о том, как работала домработницей у Григория Ивановича и его покойной жены. О том, как они полюбили друг друга и как она забеременела. О том, как Григорий Иванович уволил ее, когда его жена стала что-то подозревать, и как он умолял ее сохранить их тайну, обещая поддерживать ее и ребенка. «Я не хотела разрушать его семью», — говорила Катерина, вытирая слезы. «Я знала, что у него есть жена, дети. Я любила его, но понимала, что не могу быть причиной такого скандала. Я уехала, он помогал мне. А потом он почти исчез из моей жизни. Только изредка звонил. И затем она представила им своего сына. Молодого человека лет 30 с чертами лица Григория Ивановича. Это был их внебрачный брат, Андрей. Он был ошеломлен их появлением. Шок от встречи с прошлым и неизвестным лицом был огромным. Елена и Роман чувствовали, как их мир переворачивается. Их тиран-отец был гораздо сложнее и загадочнее, чем они могли себе представить.
Теперь им предстояло столкнуться с новой реальностью, реальностью, в которой у них был еще один брат, и которая могла полностью изменить их будущее. После шокирующей встречи с Катериной и Андреем, их внебрачным братом, Елена и Роман вернулись домой, ошеломленные. Вся их жизнь, все их представления о семье и отце рухнули в одно мгновение. Семейный шторм только начинался. Они сидели в гостиной, опустошенные, пытаясь переварить услышанное. Образ их властного, всегда безупречного отца, который они знали, рассыпался на части, обнажив многолетнюю ложь и тайные связи. Как он мог? Прошептала Елена, ее голос был хриплым. Всю жизнь он учил нас честности, порядочности. А сам вел двойную жизнь. И у него есть еще один сын. Почему мы ничего не знали? И все это время Катерина молчала, добавил Роман, его голос был полон горечи. Она не разрушила его семью, и теперь он хочет отблагодарить ее завещанием. Они понимали, что теперь им предстоит столкнуться с новой реальностью, реальностью, в которой у них появился неожиданный претендент на наследство. Григорий Иванович, видимо, чувствуя приближение конца, решил расставить все точки над «и» по-своему, но при этом вновь посеял хаос в их жизни. Вскоре после их возвращения Григорий Иванович скончался. Его смерть принесла и облегчение, и новую волну горечи. Облегчение от того, что кончилась его тирания, и горечь от того, что он ушел, оставив за собой такой клубок лжи и неразрешенных проблем. После похорон, на которых присутствовали лишь самые близкие, настал момент оглашения завещания. Нотариус, тот самый Павел Сергеевич, к которому ранее обращалась Елена, собрал всех в кабинете Григория Ивановича. Впервые за долгие годы в этом кабинете царила тишина, не нарушаемая голосом тирана. Павел Сергеевич начал читать. Он зачитал стандартные пункты, касающиеся некоторых мелких сбережений, которые он оставлял детям. Но затем он перешел к главному пункту. А все недвижимое имущество, а также основные активы я завещаю Катерине Сергеевне, зачитал нотариус, и его голос был бесстрастным. Елена и Роман переглянулись. Их худшие опасения подтвердились. А также, продолжил нотариус, и это стало новым шоком, я завещаю моему сыну Андрею Григорьевичу. На этом месте Елена и Роман не выдержали. «Что?» — вскрикнула Елена. «Сыну Андрею?» Он официально признал его. Павел Сергеевич кивнул. В завещании указано, что он является его сыном. И Катерина Сергеевна, его мать. Это был полный, абсолютный шок. Слова нотариуса, откровения домработницы, как ее теперь называли про себя Елена и Роман, разрушили последние остатки их спокойствия. Их тиран-отец, даже умирая, умудрился нанести им последний, самый болезненный удар. Теперь им предстояла борьба за наследство с совершенно чужими людьми, борьба, которая обещала вскрыть все грязные подробности жизни Григория Ивановича и привести к полному расколу семьи. После оглашения завещания дом Григория Ивановича превратился в поле битвы. Битва за наследство началась, и ее участниками стали Елена и Роман с одной стороны, и Катерина с Андреем с другой. Обе стороны были шокированы, но готовы бороться за свои права. Елена и Роман были возмущены. Они считали, что завещание несправедливо, что их отец, должно быть, был не в своем уме, когда его составлял. Они наняли опытного адвоката, Игоря Семеновича, известного своей жесткостью и умением доводить дела до конца. «Это завещание можно оспорить», — уверенно заявил Игорь Семенович на первой встрече. Нужно доказать недееспособность Григория Ивановича на момент составления завещания. Или факт давления, мошенничества со стороны этой Катерины. Катерина и Андрей, хотя и были ошеломлены таким поворотом событий, также были готовы защищать свои права. Они наняли своего адвоката, скромную, но принципиальную Наталью Петровну.
«Мы не претендуем на все», — говорила Катерина своему адвокату, ее голос дрожал от волнения. «Но Андрей — его сын. У него есть право. А Григорий Иванович хотел, чтобы мы не остались на улице». Судебные разбирательства начались. Каждое заседание было наполнено напряжением. Игорь Семенович пытался доказать, что Катерина воспользовалась слабостью пожилого человека, что она манипулировала им. Он приводил доводы о том, что Григорий Иванович страдал от тяжелой болезни, которая могла повлиять на его рассудок. «Мы требуем психиатрической экспертизы посмертно», заявил Игорь Семенович в суде. «Изучение истории болезни. Мой клиент Роман и моя клиентка Елена всегда заботились об отце. А эта женщина появилась из ниоткуда». Наталья Петровна, в свою очередь, настаивала на законности завещания. Она приводила свидетельство того, что Григорий Иванович был в здравом уме, когда его составлял, что он самостоятельно выразил свою волю. Она также указала на тот факт, что Катерина не рассказывала о своем сыне многие годы, что доказывает ее нежелание навредить первой семье Григория Ивановича. «Моя клиентка, Катерина Сергеевна, никогда не стремилась к богатству», сказала Наталья Петровна в суде. Она долгие годы хранила тайну, чтобы не разрушить семью Григория Ивановича. Завещание — это его благодарность за ее благородство. И признание внебрачного сына — это его отцовский долг. Война поколений разгоралась. В суде вскрывались все новые и новые подробности тайной жизни Григория Ивановича. Его роман с Катериной, его страх разоблачения, его попытки сохранить свою репутацию. Для Елены и Романа это было мучительным испытанием. Их отец, их тиран, представал перед ними в совершенно ином свете, не как непоколебимый лидер, а как человек, полный пороков и обмана. Судебные баталии освещались местной прессой, привлекая к себе внимание. Семья, которая когда-то так тщательно скрывала свои проблемы, теперь оказалась на всеобщем обозрении. Битва за наследство вела к полному распаду семьи, обнажая не только грязные подробности жизни отца, но и все накопившиеся обиды и недоверия между Еленой и Романом, которые теперь были вынуждены бороться не только за имущество, но и за свое имя. Судебные заседания следовали одно за другим, каждая из них раскрывая все новые и новые секреты прошлого Григория Ивановича. Адвокат Елены и Романа, Игорь Семенович, усердно копал, пытаясь найти хоть что-то, что могло бы дискредитировать Катерину или доказать недееспособность покойного. «Мы запрашиваем все медицинские записи Григория Ивановича за последние годы», требовал Игорь Семенович в суде, а также показания всех врачей и медсестер, которые за ним ухаживали. «Нам необходимо доказать, что он не отдавал себе отчета в своих действиях». Наталья Петровна, адвокат Катерины и Андрея, не отставала. Она приводила свидетельства соседей, которые видели Григория Ивановича в относительно ясном уме незадолго до смерти. Она также представила личные письма Григория Ивановича к Катерине, написанные им уже в последние месяцы жизни, где он четко выражал свою волю и желание обеспечить ее и сына. Эти письма, написанные самим покойным, свидетельствуют о его ясном уме и твердой воле, заявила Наталья Петровна. Он осознанно принимал решение о завещании, выражая свою благодарность Катерине Сергеевне за ее многолетнее молчание и заботу об их общем сыне. Для Елены и Романа каждое новое откровение было как удар ножом. Они узнавали о жизни своего отца то, что не укладывалось в их голове. Оказалось, что Григорий Иванович не только вел двойную жизнь, но и в молодости был вовлечен в некие сомнительные сделки, которые, к счастью, не были уголовно наказуемыми, но бросали тень на его репутацию. Эти факты вскрылись, когда Игорь Семенович пытался найти компромат на Катерину через ее прошлое, но вместо этого наткнулся на темные страницы жизни самого Григория Ивановича. «Пап, это правда?» — спрашивала Елена,
обращаясь к портрету отца, висевшему на стене. Ты был таким обманщиком? Ее иллюзии разрушались одна за другой. Образ отца-героя, отца-защитника, который она старалась хранить в своем сердце, даже несмотря на его тиранию, теперь рассыпался в прах. Роман тоже был шокирован. Он всегда считал отца суровым, но честным человеком. Теперь он видел в нем лишь лицемерного манипулятора. Особенно болезненным было то, что их собственная мать, покойная жена Григория Ивановича, прожила всю жизнь, не зная о его двойной жизни. Елена чувствовала острую боль за мать, которая, как оказалось, тоже была жертвой обмана. В ходе судебных разбирательств также выяснилось, что Григорий Иванович долгие годы выплачивал Катерине скромное содержание на ребенка, но делал это через подставных лиц, чтобы никто не узнал о его тайне. Это еще раз подтверждало его намеренное скрытие информации от своей первой семьи. Секреты прошлого выходили наружу, словно ядовитые змеи, отравляя настоящее. Разрушенные иллюзии о своем отце и своей семье оставляли Елену и Романа в состоянии глубокого разочарования. Теперь им предстояло не только бороться за наследство, но и найти в себе силы смириться с правдой, которая оказалась гораздо страшнее их самых худших предположений. Когда казалось, что все тайны уже раскрыты и судебный процесс движется к неизбежному финалу, произошел неожиданный поворот. В суд обратился новый свидетель, который заявил, что обладает важной информацией по делу Григория Ивановича. Этим свидетелем оказалась бывшая медсестра Ирина Петровна, которая ухаживала за Григорием Ивановичем в последние месяцы его жизни. Она приехала из другого города, узнав о громком судебном процессе из новостей. «Я должна рассказать правду», — сказала Ирина Петровна следователю Максиму, который был вызван в суд для дачи показаний. Григорий Иванович был очень сложным человеком, но он был в здравом уме. И он сам принял решение о завещании. Елена и Роман были насторожены. Что еще может раскрыться? Они боялись новых ударов. Ирина Петровна дала показания в суде. Она рассказала, что Григорий Иванович, несмотря на свою болезнь, был очень ясен умом. Он часто говорил с ней о своей жизни, о своих сожалениях, о своих ошибках. Он очень переживал из-за того, что причинил боль Катерине, свидетельствовала Ирина Петровна. Он говорил, что она была единственной, кто не просил у него денег, кто не использовал его ради выгоды. Он чувствовал огромную вину перед ней и ее сыном. И он сказал мне, что хочет все исправить своей последней волей. Она также рассказала, что Григорий Иванович часто говорил о своей вине перед своей первой семьей, перед своей покойной женой за то, что обманывал их. Но он также считал, что Елена и Роман никогда не ценили его по-настоящему, всегда боялись его, но при этом ждали его денег. Он говорил, что его дети ждут его смерти только ради наследства, продолжала Ирина Петровна. И что эта женщина, Катерина, была единственной, кто проявлял к нему истинную доброту, не требуя ничего взамен. Он хотел отблагодарить ее за ее молчание, за то, что она тогда не разрушила его брак, а также за то, что родила ему сына. Эти показания были шоком для всех присутствующих. Для Елены и Романа это было невыносимо. Слышать от постороннего человека, что их собственный отец считал их жадными и неблагодарными, было невыносимо. Неожиданный свидетель Ирина Петровна полностью изменила ход судебного процесса. Ее показания подтверждали дееспособность Григория Ивановича и его осознанное желание изменить завещание. Это был новый поворот, который теперь явно играл на руку Катерине и Андрею. Но самое главное, показания Ирины Петровны заставили Елену и Романа по-новому взглянуть на своего отца. Они увидели не только тирана и обманщика, но и человека, который в конце жизни испытывал глубокое раскаяние и пытался искупить свои грехи, пусть и таким скандальным способом. Это был болезненный,
но важный урок для них. Показания Ирины Петровны пролили свет на истинную мотивацию Григория Ивановича. Адвокат Катерины и Андрея, Наталья Петровна, воспользовалась этим, чтобы укрепить свою позицию. Она представила суду картину Григория Ивановича как человека, который в конце жизни осознал свои ошибки и пытался искупить их, проявив благородство к женщине, которая пожертвовала своим счастьем ради его семьи. Свидетельские показания Ирины Петровны ясно показывают, что покойный Григорий Иванович действовал осознанно, заявила Наталья Петровна. Он не был недееспособен. Он был человеком, который в конце жизни принял решение исправить свои ошибки и отблагодарить Катерину Сергеевну за ее благородство и молчание, а также признать своего сына, Андрея Григорьевича, и обеспечить его будущее. Это не старческий маразм, а проявление его последней воли, его желания восстановить справедливость. Для Елены и Романа каждое слово адвоката и каждое воспоминание Ирины Петровны были как пытка. Они слушали, как их отец, которого они ненавидели, но при этом уважали как сильного и непоколебимого лидера, представал перед судом совсем другим человеком, полным сожалений, вины и даже определенной благородности, пусть и проявленной таким скандальным способом. Особенно больно было осознавать, что их отец действительно считал их корыстными и неблагодарными. Это была тяжесть признания, которая давила на них. Все годы, когда они старались угодить ему, все их жертвы казались теперь бессмысленными. Он так и не оценил их усилий. После показаний Ирины Петровны Игорь Семенович, адвокат Елены и Романа, понял, что его шансы на оспаривание завещания значительно снизились. Он предпринял последнюю попытку, пытаясь доказать, что Катерина, зная о болезни Григория Ивановича, могла оказать на него психологическое давление, но эти доводы были слабы. Катерина и Андрей, видев, как их позиции укрепляются, почувствовали облегчение, но и грусть. Они не радовались горю Елены и Романа. Андрей, хоть и обрел отца, понимал, что эта правда причиняет боль его сводным брату и сестре. Наталья Петровна предложила сторонам прийти к мировому соглашению, чтобы избежать дальнейших публичных разбирательств и сохранить остатки семейных связей. Она предложила, чтобы Катерина и Андрей получили основную часть наследства, но Елена и Роман получили бы часть денежных средств и некоторые семейные реликвии, которые не были упомянуты в завещании. Елена и Роман оказались перед выбором: продолжать бессмысленную борьбу, которая лишь множила их страдания и позор, или принять этот горький урок и попытаться прийти к компромиссу. Они посмотрели друг на друга. В их глазах читалась усталость и глубокое разочарование. Истинная мотивация отца, его тяжесть признания, которую он испытал перед смертью, заставили их задуматься о ценности не только материального, но и душевного равновесия. После долгих и изнурительных судебных заседаний, а также после предложения адвоката Натальи Петровны о мировом соглашении, Елена и Роман оказались перед очень трудным выбором. Продолжать борьбу означало бы еще глубже погрузиться в грязь публичного скандала, который уже широко освещался в прессе. Это означало бы полностью разрушить остатки их собственной семьи. «Мы не можем так дальше», — сказала Елена Роману одним вечером, когда они сидели в опустевшем доме отца. «Мы теряем себя в этой борьбе. И что мы в итоге получим? Больше денег, но разрушенную репутацию и совесть?» Роман, который за это время значительно повзрослел, кивнул. Он тоже был измотан. «Я согласен, Лена. Наш отец добился своего. Он разбил нашу семью еще до смерти. И мы сами в этом ему помогли». После долгих раздумий и обсуждений со своим адвокатом, Еленой и Романом, было принято решение пойти на тяжелый компромисс. Они согласились на мировое соглашение, предложенное стороной Катерины и Андрея. Согласно ему, основная часть имущества, включая дом Григория Ивановича,
переходило Катерине и Андрею. Елена и Роман получали значительную денежную компенсацию, а также право забрать некоторые семейные реликвии, которые не были непосредственно указаны в завещании и имели для них больше сентиментальную ценность, чем материальную. Подписание мирового соглашения было эмоционально тяжелым моментом. Лариса Ивановна не присутствовала на нем, но ее мысли были с детьми. Елена и Роман встретились с Катериной и Андреем в кабинете нотариуса. Обстановка была напряженной, но сдержанной. «Мы согласны», — сказала Елена, глядя Катерине в глаза. «Мы хотим покончить с этим. Но мы хотим, чтобы вы знали. Для нас это не просто деньги. Это наша семья». Катерина кивнула. «Я понимаю. Мне тоже тяжело. Я никогда не хотела причинить вам боль. Это была его воля». Андрей, который до этого молчал, наконец заговорил. «Я тоже не хотел этой войны. Я просто хотел узнать правду о своем отце и принять его таким, какой он есть». Подписание документов завершило долгую и мучительную борьбу за наследство. Это не было победой в полном смысле слова. Это было горькое примирение, акт осознанного принятия реальности и попытка начать жизнь заново. Они потеряли часть наследства, но, возможно, обрели нечто более важное — понимание истинных ценностей, которые не измеряются деньгами. Елена и Роман, выйдя из кабинета нотариуса, почувствовали одновременно опустошение и облегчение. Им предстояло осознать, как жить дальше с этой новой правдой о своем отце и с этим компромиссом. Их семья была на грани распада, но теперь, возможно, у них появился шанс начать строить ее заново, на новых, более честных принципах. После того, как мировое соглашение было подписано, в жизни Елены и Романа наступило затишье. Осколки семьи были разбросаны, и им предстояло понять, как собирать их заново, если это вообще возможно. Елена вернулась к своей карьере, но теперь она смотрела на мир иначе. Успех и деньги перестали быть для нее единственной целью. Она стала больше ценить время, проведенное с мужем и детьми, старалась уделять внимание их эмоциональному благополучию. Урок, преподанный отцом, был жестоким, но он заставил ее переосмыслить свои приоритеты. Она осознала, что погоня за признанием тирана лишила ее многого в своей собственной жизни. «Знаешь, Сергей», — сказала она мужу однажды вечером, — «я поняла, что всю жизнь пыталась угодить отцу, доказать ему что-то. А он просто был несчастным человеком, который манипулировал всеми. Теперь я хочу жить своей жизнью, для себя и для вас». Роман, получив денежную компенсацию, не стал тратить ее на очередные творческие проекты. Он инвестировал в небольшое дело, открыв скромную художественную мастерскую, где давал уроки рисования детям. Это был скромный, но честный заработок, который приносил ему удовлетворение. Он больше не нуждался в подачках от отца и больше не чувствовал себя белой вороной. Он стал более ответственным, более спокойным. Он даже начал навещать Катерину и Андрея, пытаясь наладить с ними отношения, хоть и с трудом. «Катерина, Андрей», — сказал он однажды, придя к ним в бывший дом отца, — «я хочу извиниться за все. За нашу реакцию. Мы были ослеплены гневом и обидой». Катерина, которая теперь жила в доме, приняла его извинения. Она была простой и доброй женщиной, которая не хотела вражды. Андрей, хоть и был насторожен, но тоже постепенно оттаивал. Они были вынуждены сосуществовать, и со временем между ними начало формироваться нечто похожее на взаимное уважение. Новые пути открывались перед ними. Дом Григория Ивановича теперь принадлежал Катерине и Андрею, и они обустраивали его по-своему, наполняя его новой энергией, лишенной прежней тирании. Елена и Роман, хоть и потеряли отцовский дом, обрели нечто более ценное — свободу от его власти и возможность строить свою жизнь по своим правилам. Осколки семьи начали медленно, но верно собираться.
Это не было идеальное воссоединение, не было прежней семьи. Это была новая, сложная структура, построенная на фундаменте открытий, прощения и принятия. Урок, преподанный их тираном-отцом, оказался горьким, но жизненно важным. Истинное богатство не в наследстве, а в человеческих отношениях, в честности и в умении найти свой собственный путь. Время шло, и эхо прошлого постепенно утихало, превращаясь в тихий рокот воспоминаний. Смерть Григория Ивановича и последовавшие за ней события навсегда изменили жизнь Елены и Романа. Они больше не были теми детьми, которые жили под гнетом отцовской тирании и его незримой власти. Елена научилась ценить свою свободу. Она стала более открытой, ее отношения с мужем Сергеем стали еще крепче, а с детьми она построила связь, основанную на доверии и понимании, а не на страхе или ожидании похвалы. Она часто рассказывала им о своих предках, но теперь ее истории были лишены прежней идеализации, они включали в себя и сложные, и болезненные моменты, становясь для ее детей уроками настоящего. Роман продолжил развивать свою мастерскую. Он стал уважаемым человеком в своей небольшой общине. Он больше не гнался за признанием и не пытался произвести впечатление. Его искусство стало отражением его собственного внутреннего мира, сложного, но обретающего гармонию. Он регулярно общался с Катериной и Андреем. Их отношения оставались сдержанными, но уважительными. Иногда они собирались вместе, чтобы поговорить о Григории Ивановиче, пытаясь понять его как личность, а не как простого тирана. Катерина и Андрей жили в доме Григория Ивановича. Андрей, получив высшее образование, стал хорошим специалистом в своей области. Катерина, наконец, обрела спокойствие и стабильность, о которых так долго мечтала. Они не злорадствовали над судьбой Елены и Романа, а наоборот, старались поддерживать с ними мирные отношения. Со временем даже самая горькая правда становится частью истории. Елена и Роман поняли, что их отец, Григорий Иванович, был не просто тираном. Он был сложным человеком, который совершал ошибки, скрывал тайны, но в последние свои дни, возможно, пытался искупить свои грехи по-своему. Его последняя воля стала не только причиной грандиозного скандала, но и катализатором для их собственного роста, для переоценки ценностей. Дом, который когда-то был символом его власти, теперь стал символом преодоления. В нем жили новые люди, но он хранил память о тех, кто жил в нем раньше. И хотя эхо прошлого иногда доносилось до них в воспоминаниях, оно уже не причиняло прежней боли. Елена и Роман, каждый на своем пути, нашли свое счастье и свой покой. Они научились жить без тени отца, без его диктата, без его осуждения. Они поняли, что истинная сила не в контроле, а в свободе, в честности с самим собой, в умении прощать и начинать все сначала. Их история стала примером того, как даже самая разрушительная последняя воля может привести к урокам настоящего и к новой, более глубокой оценке вечных ценностей семьи, честности и человеческого достоинства.